У Чугові на Харківщині ОСББ Ельдорадо 130 встановило власний твердопаливний котел, щоб не залежати від центрального теплопостачання у критичних ситуаціях. У 2022 році у нас була і котельня. У нас було ну, градусів 12. Я зібрала всіх інженерів, сварщиків, які розуміють в цьому ділі. Ми вирішили, щоб не замерзати. и создали экспериментальный твердотопленный котел. Мы проработали больше трех месяцев, мы его запустили. Этот твердотопленный котел может работать, система такая его, что он и от котельни работает, и самостоятельно. Например, если большие морозы и можно переходить и на обслуживание котельня, так как котельня находится далеко и потери большие, а такой экспериментальный котел он 36 квартир отапливает. В октябре, ноябре мы топили как в частном секторе. Утром люди уходят на работу. Ми не топім вечорам приходять. Ми затаплюваємо їм. Хватає і підтримуємо тепло в квартирах і експеримент, і Я считаю, що нам вдався. Все. Також ОСББ облаштувало укриття хаб у підвалі багатоповерхівки. Кошти залучали самостійно. Тож завдяки цій роботі тут тепер створені комфортні умови. Приміщення слугує не лише укриттям, а й місцем для різноманітних заходів. На сьогоднішній день у нас практично 50% людей немає. и остались те люди, которые не могут выехать сегодня. Но мы стараемся, при... стараться. я привлекаю общественную деятельность, доноров. Мы уже в доме очень много сделали, то, что люди за всю свою жизнь сделали. И сделали и окна пластиковые, дом был полностью разбит. И самое интересное но ну, поменяли людям практически полностью сделали услугу быт на самом высоком уровне кто это многие понимают поддерживают и видят наше старание хочется чтобы вот так приучить людей ну, не там где в постсоветское время люди привыкли что все бесплатно. Сегодня это уже приходит время, и надо думать, как нам это сделать, как нам реорганизовать свое жилищно-коммунальное хозяйство дома.